В эфире Якутия-24, такой футбол, и Власий Сергеев. Мы говорим только о футболе. По итогам минувшего игрового дня сборные Франции и Хорватии пробились в стадию плей-офф чемпионата мира в России, а вот команда Аргентины находится на грани вылета. О ситуации в группах С и Д мы поговорим с экспертами-аналитиками Анатолием Самковым и Владимиром Юрьевым. Здравствуйте. Добрый день, уважаемые телезрители. Да, ну что ж, и у нас главным сюрпризом восьмого игрового дня турнира, конечно же, стало разгромное поражение сборной Аргентины от команды Хорватии. Какие впечатления оставила вам эта игра и что можете сказать про команду Хорхе Сампаоли, которая теряет очки уже во втором матче подряд? Ну, я, если так кратко могу охарактеризовать эту игру, да. Когда первая игра хорваты играли, мне понравились быстрое ведение мяча, передача вперед, острые атаки, да. И то же самое получилась игра с Аргентиной. Да. Я бы не сказал, что это сюрпризом был. В Европе аргентинцы, если так брать историю, всегда где-то неудачно играли, да. Ну и по всей вероятности вот этот чемпионат пришел снова. Неподготовленная команда, приехала Аргентина. Месси не показывает тех результатов, которые были в клубе в Барселоне. А за счет хорватов, за счет индивидуального мастерства впереди Модрич ведет игру, делает да, результаты. И гол забил, да, и гол потрясающе забил. Вот и все, да. Хорошая команда. Я как сегодня Черлока написала, в финале встретится Хорватия и Россия. Дай бог, да. Ну, приятный для нас, конечно же, прогноз от Чарлуки. Ну и вот, Владимир Никитович, по вашему мнению, вот Анатолий Михайлович сказал, ну, что... правильно сказал. В принципе, футбол в Хорватии очень сильно развит. Бывшая Югославия. Югославия вообще была очень государство сильное по игровым видам. Вообще очень развит баскетбол, футбол у них там. Гандбол, волейбол очень сильный. И продолжение так у них осталось, значит, наследственно осталось. Что по хорватам скажу, они традиционно выступают очень сильно. Что в чемпионате Европы, что чемпионат мира, они очень всегда интересно играют. И очень интересные игроки сами по себе, индивидуально сильные. Там может где-то что-то с коллективом не так слаживается, но по характеру игры хорошие ребята. Мне нравится очень сильно, и всегда я с удовольствием наблюдаю за ними. Ну, хорваты действительно молодцы, а молодцы ли вот аргентинцы? А тут аргентинцы, что-то они всегда очень неудачно играют в чемпионатах и мира. Давайте возьмем мира, чемпионатах мира, там у них свой есть кубок Азии, там, да, свой чемпионат проходит. И как-то они, вот даже Месси взять, вот он в Барселоне, он выделяется, вроде играет. Ну там игроки вот, подобраны, хорошие игроки, они могут с ним отыграться, сыграть. А здесь, видать, что-то не хватает или не знаю, но как-то у них не получается игра на чемпионатах мира. Вот действительно, на этом моменте хотелось бы остановиться. Лионель Месси, вот, конечно, каждый фанат Аргентины, да, вот, возлагает на него определенные надежды, ждет от него того, что делал Криштиану Роналду в матче с Испанией, да, например. Игра не идет, взял Роналду, в одного организовал 3 взятия ворот. А вот Месси вчера не смог сделать это, да, вот. И связаны ли проблемы Аргентины на этом чемпионате мира, по вашему мнению, вот, с игрой лидера и капитана команды? Ну, если взять игру Месси, да, вся игра сборной Аргентины построена на Месси. Что он возьмет мяч, обыграет на двор и забьет гол. А здесь у него, как фортуна отвернулась, да, в спорте еще большую роль играет фарт, как говорят. А фортуна отвернулась, и он не может забить этот мяч. Да. А другого нападающего, другого игрока, такого уровня, чтобы решить, если посмотреть состав, команда играет Манчестер Юнайтед, в Барселоне, Реале, очень много сильных игроков по всему миру. А вот целости команды не получается. И вот с этого нету результата. А теперь я предлагаю вот, обратить внимание на, ну, скажем так, первый скандал чемпионата мира. Нападающий сборной Хорватии Никола Калинич был выгнан из сборной после случая вот, в матче с Нигерией, когда его команда играла. Тренер хотел вывести его на замену, игрок отказался.
И как пишут в СМИ, такая же ситуация была в контрольном матче против Бразилии, то есть это уже второй случай. Сам игрок ссылается на боли в спине и отказывается выходить на поле, и тренерский штаб принимает решение отправить игрока домой. Вот вы у нас опытные тренеры, повидавшие многое в футболе. Как бы вы, какое решение вы приняли бы в этой ситуации с Николой Калиничем? Ну, во-первых, по Калиничу, если разобраться, тут где-то, может, отчасти виноваты врачи. Если у него болит спина, врач, массажист должен лечить. А если он говорит, что здоров, да, и потом в конце выпускает, он говорит, я не могу, да, мне спина болит. Это просто он не хочет выходить, считает, что он более высокого уровня, где-то должен выходить в основном составе, а его выпускают за 5-10 минут до конца. Как бы я поступил? Это сложный вопрос, это надо находиться в команде, видеть все снутри, да. Ну, я немножко соглашусь с Михайловичем, я тоже человек принципиальный в этом отношении. И когда действительно выпускает человека на замену, и он не хочет уходить, значит, он посчитал себя что-то унизительно, что ли, что не захотел выйти на замену. И тренер то, что сделал, решил, он правильно решил, потому что он видит и знает, что человек, значит, здоровый, все, он просто характер свой проявляет не в лучшую сторону, а в худшую сторону, отрицательно, значит. И он его просто взял, до свидания, ладно, езжай домой отдыхай, все, правильно? Ну, то есть... Я считаю, мы все знаем, что сейчас никто взамен Калинича не приедет в Россию, так как 23 человека заявились, и кто вот, травмировался, кого выгнали, это уже проблемы команды. То есть тренер пошел на это решение во благо вот, климата внутри команды. Да, что нормальный климат в команде был, чтобы тренер есть тренер, сказал выходи, все, да, никаких споров, разговоров не должно быть. А если больной, иди лечись, пусть врачи не говорят, что он больной, спина болит. Так что тут тренер поступил правильно. Да, но если посмотреть на состав команды, да, там действительно 5 нападающих, но центр-форвард, там, кажется, один был вот молодой нападающий, видимо, будет делаться ставка на него. А сейчас давайте обратим внимание на группу «Д». Хорватия обеспечила себе выход в плей-офф, Аргентина же будет цепляться за вторую путевку. Уже этой ночью у нас игра интересная, Исландия, Нигерия, многое будет зависеть от этого, я говорю про Аргентину. Вот по раскладу в группе «Д». Хорватия вышла. По вашему мнению, кто возьмет вторую путевку? Ну, я думаю, как вот в первой игре очень солидно играла Ирландия, вот Исландия, да. Очень мне понравилось, да, защиты такие мощные, такие нападающие, бежит, да, центральные, да. И показывали хороший футбол, ни в чем не уступали аргентинцам. И как... Ну, мне кажется, где-то будет решаться Исландия и Аргентина. И Аргентина. Да. Самое главное, что Исландия государство такое микро. Да. Да. И они вот, пожалуйста, добиваются, значит, На Европе. и на Европе, и мир, вот сейчас мир же у нас проходит, да, и они вот, пожалуйста, играют на равных со всеми. И здесь, наверное, не знаю, с чем это, как это сказать, связано, с чем. Мне кажется, что таки, наверное, спорт у них в Исландии очень приличный. И гандбол. И гандбол играет неплохо, ну, вообще игровые виды. И вот, пожалуйста, футбол они показывают игру, они не уступают никому, ну, нормально играют ребята. Поэтому я бы, вот так, честно сказать, предпочтение отдал бы Исландии. Правда, государство микро, ну, такое. И ребята играют, так отдаются игре, полностью игре отдаются, профессионально. Перейдем к группе С. У нас 8-й игровой день был открыт игрой Дания-Австралия. Там у нас счет, ну, быстрый гол, да, соорудили вот футболисты Дании. Кристиан Эриксон, который, кстати, был признан лучшим игроком встречи, открыл счет. Ну, Дания очень здорово начала, ну, по моему мнению, да. А потом что-то вот пошло не так, и Австралия вот потихоньку начинает перехватывать инициативу. И, внимание, тут у нас на 38-й минуте пенальти назначенный. Не сразу арбитр обратился за помощью ассистента видеоповторов, и тут очень интересная ситуация. Все мы помним момент, очень динамичный момент, конечно, трудно было разглядеть, да, судей в этой ситуации, но спустя примерно секунд, 30, наверное, он принимает решение посмотреть систему ВАР и объявляет пенальти. Вот по вашему мнению, вот, как бы вы прокомментировали данную ситуацию? Ну, где-то немножко судья с опозданием это сделал, да. Потому что пошла атака на ворота
Да, вдруг случись там Да. гол, да, или Да, да, какая-то да. ошибка и взять его роль. Взятие ворот, это было бы скандал, да, Австралия. А тут, ну, посмотрел, вернулся, поставил пенальти. Где-то, может, неправильно сделал, но мы до конца тонкости не знаем вот этих всех правил, и сколько дается секунд или минут на рассмотрение этого вопроса и принимать решение. Да. Обычно вот пенальти там в первом туре были, сразу принимались решения моментом, да, а тут прошло где-то 20-30 секунд, да. Мяч на другой половине было вратаря, да, и потом возвращается пробитие пенальти. Это сложно. Ну вот во второй игре у нас, в следующей игре у нас Франция с минимальным счетом, со счетом 1-0 победила команду Перу. У нас отличился Килиан Мбаппе. Вот об этой игре что можем сказать? Как вам французы? Звездный состав? Ну, если в первой игре они такого ничего не показали, да, невыразительная игра была. Ну, здесь они играли на результат, мне кажется, 1-0. Обыграли, да, не дали. Перуанцы техничные, короткий пас, хороший футбол показывали, да. Ну, победил сильнейший. Больше, наверное, победа нужна была Франции, а Перу 2 поражения, собирается домой, да. Ну, по данной группе, по группе С у нас ваши прогнозы, вот Франция сейчас лидирует, но Дания вот в двухочковом отрыве находится. Вот у нас борьба идет, по вашему мнению, между Францией и Данией, или же у нас вот, с 3-4 вдруг Австралия, вдруг Перу? У Дании 4 очка. Да, 4 очка, отстают на 2 всего лишь от лидера. Да, но если Дания проигрывает Францию, а Австралия выигрывает, у Дании +1, да. Ну, я не знаю, тут 2-1, там 1-1 по разнице. Если 2-1 будет, там личная ничья, очень сложно будет определить. Нет, ну теоретически, конечно, возможно многое, да, в этой Да, группе, да, да. но предпочтение, вот как эксперты, вы кому даете? Вот Ну, все-таки одинаковые. Дания или Да, Австралия? одинаково. Австралия, Дания, мне кажется, ну просто я о чем хочу сказать, что Австралия очень дисциплинированная команда, там, знаете, вот так, все, железная игра, установка на игру, они выполняют вот и до. А датчане немножко как-то раскрепощенные, что ли, играют, или как-то У них, свой футбол играют. футбол, какой-то, да, да. более техничный. Более да, всё, технично, да. там, ну, вот, да, где-то индивидуально, может, не надо это, а он сыграет, там, и вот где-то может ошибка быть. Ну, в принципе, Пусть победит сильнейший. сильнейший, да, я тоже думаю так. Лучше, да, не будем мы сейчас... Согласимся на этом. Да, Действительно, пусть да. победит Да, ну, сильнейший. я думаю, что они друг друга стоят. Да, ну и сегодня у нас игровой день открывается матчем Бразилия-Коста-Рика. Это группа Е у нас. Также группа Е у нас сегодня сыграет Исландия и Сербия. Извиняюсь, Сербия, Швейцария. И у нас единственная игра из группы Д — Нигерия, Исландия. Какие прогнозы ставим? Что случится в матче Бразилия-Коста-Рика? Ну, я думаю, здесь... Нет еще побед у Бразилии. Нет У еще. Бразилии нет, выйдут как на последний бой, да. Бразильцы. Да. Бразильцы, да, потому что тут и так много негатива бразильская команда получила после первой игры, да, когда сыграли со швейцарцами в ничью, хотя Швейцария показала очень хороший футбол, ни в чем не проигрывал, может, где-то технически немножко уступала, но они играли очень хорошо, команда игровая, бегут, показывали хороший футбол. Сложно вот сказать, что как сыграет Сербия, это будет очень интересная игра, да. Но я думаю, что бразильцы должны обыграть Коста-Рику. Да, ну что ж, дорогие эксперты, спасибо, что нашли время и поделились своим мнением. Мы с большим удовольствием продолжаем наслаждаться чемпионатом мира. О результатах следующих игр мы обязательно тоже поговорим.